Мы на сайте Рубикон собрали всех перевозчиков из Украины в Германию и обратно. Я считаю, это очень удобно. Можно зайти и в одном месте посмотреть расписание, все рейсы. И при этом можно забронировать без предоплаты. То есть вы просто бронируете, обещаете, что вы придете и заплатите водителю при посадке. И получаете настоящий билет, где будет написано столько так оплате водителю. Единственное, за день до выезда мы вас наберем чтобы вы подтвердили что вы не передумали там может у вас планы поменялись да конечно есть отдельно просто там всего у нас более 200 перевозчиков и некоторые перевозчики бывают там на лето они закрывают оплату при посадке ставят только полную предоплату и такое бывает но у вас всегда есть выбор можете оплатить билет онлайн если вы там уверены что вы точно такого числа поедете или можете забронировать на такого перевозчика, который разрешает оплату при посадке. И вообще посмотреть все варианты. Плюс у нас есть как большие автобусы, так и микроавтобусы, которые едут в Германии по адресу и забирают в Германии с адреса. Вообще у нас есть рейсы во все страны Европы. Плюс Турция и Грузия. Более подробно на сайте Рубикона.